Автомобиль Citroen C5. Проверка наличия масла. Масло в норме, эмульсия отсутствует. На крышке двигателя нагара нету. В расширительном бачке антифриза норма, масла отсутствует. Проверка наличия ошибок. Ошибок по данному автомобилю нету. Двигатель на холостых работает красиво, не стучит, не троит. На оборотах работает красиво, не стучит. Выхлопная система. Дымности нету, все в норме.